Так, друзья, на озеро приехал, и эти гуси уже обалдели. И что ты, гусь, от меня хочешь? У меня ничего вкусного нету, хлеба нету, сала нету, горилки нету. Что ты хочешь? Что-с носа чешет. Не, ближе подходить не буду. Башаляснуть. Такой вот довольно красивый крупный лебедь. Все, лебедь, иди, иди. Нет у меня ничего вкусного. О, что скланяется, чешо. Прощается. Ну все, прощай, все. Все.